Снова такой у нас костерок, прям классный пошел, что я решил снова что-нибудь подзаписать. Шашлык практически готов. Так что осталось немножко. Да, поэтому так что вот. Так, ну немножко про СВО в самом-то деле. Там вот приходят вести, скажем так, с полей. Да, я там смотрю центральное телевидение, там, кстати, хорошие, интересные репортажи, там сейчас начали снимать прям, как сказать, прям отрывки боев, и прям очень круто. Я, честно говоря, их так-то не смотрю, это надо в Телеграм заходить там и так далее, там искать их, ну просто по описаниям блогеров. Примерно понятно, что происходит и так далее. Меня вот, конечно, вот это описание одного видео, понятно, что оно существует, оно в Телеграме у блогеров есть. Там, когда сдается, ну, один солдат российский, так вот, он взял, скажем так, блиндаж захватил с тремя, один против троих. То есть он двоих убил. И один вышел сдаваться, подняв руки. Так вот, дрон, который прилетел украинский, он хотел ударить именно по украинскому сдавающемуся солдату, который вышел там с поднятыми руками. То есть, ребят, ну, какой-то людоедский нацистский реальный режим на Украине. То есть своих украинцев готовы мочить. Если человек жить хочет, он сдается. Ну, пусть, вот представьте, если вот я такого вот, например, представить не могу, чтобы российские солдаты такое делали со своими солдатами. То есть абсолютно другая идеология, понимаете? Потому что все-таки должна цениться эта жизнь человека, в том числе и солдата, а не относиться к нему как к мясу. Вот если он сдается, то он предатель, должен умереть и так далее. Вот, кстати, эту технологию использовали и во Второй мировой, вот, скажем так, Сталина все клянут. А вот сейчас сами-то они что делают-то, вот эти украинцы, украинские вояки, которые над всем этим стоят. Ну, реально вот этим людям, которые хотят убивать своих же людей, которые сдаются в плен, им надо давать ордена там за кровожадность, за нацизм какие-то такие, потому что более того, там как сказать-то, процессы-то идут. У меня еще, я говорю, вот после начала спецоперации там у нас были дискуссии, и у меня как раз была идея о том, что давайте вот критически отнесемся, а почему это для Запада будет время играет на Запад, там объяснение было, что он мощнее экономически и так далее. Там у него развитые технологии, те же чипы, например. А у меня была другая теория, что может быть для них это может быть на долгосроке плохо. Потому что сейчас, что мы видим, что происходит на Украине, там треть промышленности потеряна. Ну, то есть там сами украинские, там какой-то, я не знаю, чиновник, что ли, озвучил эти цифры.